Сердце греет свет грядущих дней счастливых, огневых, в прядях золотых живущих, в синем небе глаз твоих, глубоки глаза, что воды надо мною, подо мной, в них все таинства природы и язык родной живой. Губы, скулы и предплечья беззащитны, их объять так хочу, как все наречья, языки всех стран понять. Воплощение свободы ты, когда в тебя смотрю, слышу пушкинской погоды зов, внимая сентябрю. Каждый лист золотой, осенний, и деревья, и дома тихо шепчут: «Добрый гений, отворяй слов закрома!» Не нужны мне деньги, слава, пусть наградой лучшей стих будет вечно. И любава в листьях легких золотых, дождик льет стеной сплошною, вновь гуляет ураган по Москве, пока с тобою листья прошлых алых ран. Осень. Пушкин, улыбаясь, сквозь твое лицо глядит. Стих любви моей, слагаясь, в нашем сердце говорит. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Мое новое стихотворение, которое я прочитал для вас сегодня, называется «Любавушка».